Еще хотелось бы добавить, у меня такие шуточные мысли в голове складываются, что как будто китайцы эту функцию, эту фишку заложили специально, чтобы мы соблюдали ПДД, скоростной режим, не превышали там 120-130 км в час, так как на этих скоростях начинается гул. То есть это как бы своим гулом предупреждает, что мы превышаем необходимую скорость. Вот видите, еду 115, появляется периодически этот гул, хотя у меня стойка заклеена, повторюсь еще раз. Вот. А расстояние мне ехать еще порядка 800 километров. То есть я еду сейчас из Архангельской области в Башкирию, непосредственно в Уфу. Расстояние там плюс-минус 1500 получается километров. И у меня достаточно времени, чтобы изучить этот гул на высоких, на низких тонах, на каких скоростях, какие, может быть, какие-то мои труды по заклейке решат этот вопрос. Я вот хочу этот ролик загрузить в интернет, непосредственно на YouTube, чтобы те, кто сталкивались с этим вопросом и, возможно, решили этот вопрос каким-то техническим способом, возможно, у официального дилера, возможно, есть какие-то тонкости, хитрости, там, заменить там что-то, уплотнитель, допустим, или там еще что-то. Вот хочу, чтобы подписались. Считаю этот момент недопустимым, что на новой машине, которая всего 2 месяца от силы, 2,5, и такой, грубо говоря, так называемый, в кавычках, заводской дефект. Вот. Или конструктивный, правильно, не знаю. Вот. Обращался, кстати, писал в Geely Motors через соцсети, направили одним сообщением к официальному дилеру, где я приобретал. Пусть они решают вопрос. Вот, если не будет отклика и не будет правильных технических решений, жду от вас советов, куда еще обратиться, чтобы искоренили такой дефект, как скажем. Вот.